Извиняюсь, тупанул, поставил, выключил видео, хотел на паузу поставить. Сейчас вот Доня пришла, помощница, будет нас снимать. Помаши руки. Ручкой дядям. Молодец. Держи. Так, чтобы было видно нас и рукой не закрывать. Это вот чуть подальше так вот отойди, чтобы видно было видно. Отойди от меня. Движок абсолютно холодный, чтобы потом не было вопросов, что на горячую заводил. Включаем зажигание, не забываем. Пока посидишь еще здесь минуты 2-3, а потом я еще тебя подумаю, хорошо? Так, ну, вот так вот работает на холодную. Все, повторяю, двигатель холодный. Давление держит в данный момент. Пятеру слева. Что тут еще рассказать? Сейчас прогреется, как раз посмотрим. Свет, все. Габариты горят. Задние горят. Дальний горит. Точнее, ближний. Дальний тоже горит. Вот и сюда вкидать. Сейчас чуть прогреется. Ну, вот так же на холостых держит. Пятеру держит. Все благодаря маслостойким колечкам в гитарке и хорошим подшипникам. Сейчас чуть прогреется. Я на паузу поставлю. И тогда уже прокатимся, я думаю. На улицу выйдем. Куда он рванул? Здрасте. По улице кататься. А ну закройте двери. Здрасте.
Что, мать? Раз. Дела у вас. Дождешь. Это к вам через скорая приезжает? Да. Маме капец как плохо было. А что там? Что с мамой? А, ты сама там записывала. Ромка потом все равно поубирает. Выключать? Бля, пыльно поднимал, елки-палки, я до сих пор здесь не могу. Гребет же. Гребет. Ну да. Ну все. Как-то так.